Россия – это образец отсутствия государственности. Россию можно назвать как угодно. Мафиозная структура, кружок рабов по интересам, свингер-пати, где большая часть населения всегда в одной позиции. Но точно современную Россию нельзя назвать государством, потому что Кремль ликвидировал все признаки государственности. Система правосудия – минус. Теперь за преступления даже не будут судить, а сразу выдавать оружие и денежное вознаграждение. Напомню, что законопроектом предлагается установить возможность поступления на военную службу по контракту также для лиц, являющихся обвиняемыми либо подсудимыми на этапе судебного производства, когда прокурором уголовное дело направлено в суд. Международные обязательства – минус. Конституция – минус. До 36-го года? Да. Так у него же срок полномочий скоро кончается. Неплохой президент. Только за, конечно. Базовые права граждан и легитимизация власти через выборы – минус. Государство, конечно, может существовать и без выборов с рабским населением, в форме монархии или диктатуры. Но в России нет даже этого. Власть и авторитет Путина уже открыто оспаривается. Ну и мое мнение такое. 30 лет назад развалили Союз. Ельцин продался Америке. И все, что сейчас происходит, это все предательство. Предатели сидят в Кремле. Все, точка. Падают самолеты, происходят взрывы, убирают неудобных, сажают по тюрьмам, делают все, что хотят. То есть, парни, мы должны понимать, что возвращаясь с фронта в мир, по факту война не заканчивается. Идея о том, что плешивый Акелла дал маху и его нужно гнать в шею, уже витает даже в пропагандистских студиях. Поэтому давайте уже переходить к конкретным решениям. Если для этого необходимо, чтобы была ставка Верховного, как говорят мои друзья, я понимаю, что я человек, не по моей зарплате такие решения принимать, но давайте все-таки брать все лучшее, что у нас было. Пузатый Шарпей, скорее всего, говорил о создании ставки главнокомандующего, как при Сталине. Но тут важна реакция всех остальных в студии, которые поняли его слова совсем по-другому. Все услышали то, что хотели услышать. Отставка Верховного. Путин развязал войну, чтобы укрепить собственную власть и войти в историю как великий завоеватель и собиратель земель. В ходе создания Советского Союза исконно русские территории, которые к Украине вообще никогда не имели никакого отношения, все при Черноморье, западные земли российские были переданы в Украину со странной формулировкой для повышения процентного соотношения пролетариата на Украине. Но Украина показала, что Путин – это мальчик в трусиках с разводами от коричневых линий. Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибыли. Путин потерял авторитет не только в мире, но, что самое для него страшное, в самой России. Теперь власть Путина открыто оспаривают и делают это показательно. Конфликт вокруг Wildberries, возможно, станет началом конца кооператива «Озеро». Wildberries – это крупнейший в России маркетплейс с оборотом в миллиарды долларов. В Украине о нем узнали, когда российские солдаты мародерили в его отделениях в Курской области. А что, так можно было, что ли? Естественно, в мафиозном образовании под названием РФ такой жирный бизнес сразу захотели подмять в высоких кабинетах. Вот только кабинетов оказалось 2. И какой из них выше, теперь не ясно. Основательница Wildberries Татьяна Бакальчук обратилась за поддержкой к главе администрации Путина, то есть к Путину. А ее муж побежал искать защиту у Кадырова.
ходили на праздники, на общие. И они нам 8 лет назад помогали. Когда вот все это случилось, я также пошел к нему за советом. И они предложили помочь. И благодаря этому вот я считаю, до сих пор я жив-здоров, не в тюрьме. И сижу, разговариваю с вами. Вы-то кто? Я это Россия, я герой России, генерал, глава Чеченской республики, госслужащий. Я это Россия, Рамзан заявил, что восстановит справедливость и отберет бизнес в пользу своего человека. Сану, ребят, приветствую, но мы давно не виделись, но слышал, что у тебя там проблемы. Рамзан, добрый день. Вот сейчас не очень дела. Жена ушла из дома, связалась с непонятной компанией. Кадыров не мог не знать, что Вайлдберрис находится под крышей Путина. Получается, Кадыров открыто пошел против Вовочки. Открыто оспорил его сферы влияния. Пугают этими проблемами людей, а потом принимают решения не обоснованные, не просчитанные. Ну что это такое? Совсем с ума посходили, понимаете? До войны с Украиной представить себе такое было абсолютно невозможно. Чтобы губернатор не самого крупного и дотационного региона отжимал бизнес у царя. А теперь Кадыров делает это дерзко и нагло, с применением оружия. Чеченские боевики в центре Москвы в 500 метрах от Кремля штурмуют офис компании, которая находится под защитой администрации президента. При этом убивают 2 людей. И какая реакция Путина? Да никакая. Никто не арестован и не задержан. Это мой самый дальний заезд. Рекордный. Вся эта ситуация очень сильно напоминает 90-е, когда бандитские группировки под крышей разных кремлевских элит деребанили бизнес. Сережа, а ты знаешь, что такое просак? Смешно, что главным достижением Путина было то, что он вывел Россию из 90-х. Вывел, покрутил на одном месте и закинул обратно. Куда нас ведет эта банда патриотов из «Единой России»? Значит, я считаю, что когда люди берут на себя ответственность, в том числе за принятие не очень популярных, но чрезвычайно нужных стране решений, это значит, что это зрелые люди, которые ставят своей целью своей жизни, целью своей политической карьеры, укрепление страны и улучшение жизни людей. Теперь Путин теряет контроль над ситуацией. Он больше не самый главный. Он всего лишь главарь одной из банд. Конфликт и дележка интересов может быть между равными. Если было бы по-другому, то Путин сказал Кадырову «закрой пасть и отвали». И Кадырова отправили бы бандеролькой Вайлдберрис обратно в Грозный. Но Путин не может этого сделать. Значит, власть Путина не такая и устойчивая. И он не контролирует Чечню и, скорее всего, другие элиты. Нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Надо исполнять. Россия чувствует свою слабость. Сильный, с позиции силы, никто переговоры и перемирия не предлагает. Это всегда действие слабого противника в тяжелый момент, когда он считает, что только переговоры могут ему помочь выйти из трудной ситуации. Кто теперь может дать гарантию, что завтра Кадыров не захочет приватизировать «Газпром» или присвоить дворец в Геленджике? А кто ему помешает? Он убил людей Путина в центре Москвы, и ему это сошло с рук. Сейчас есть информация, что в столицу России уже заехали тысячи кадыровских боевиков. Зачем и с какой целью, можем пофантазировать. Если у Кадырова получится отобрать крупный бизнес у Путина, захочет ли он остановиться только на бизнесе? Напомню, Россия – это не государство. Это организованная преступная группировка. И если лидер теряет авторитет и проявляет слабость, его скидывают в канаву и забирают его место. Других легальных способов смены власти в России не существует. Присягу выдавали не царю, не узурпатору, не президенту, даже не государству, а стране и людям. И что когда придет время, поступать вам надо в соответствии со своей присягой, с честью и достоинством. Этот человек, который главнокомандующий
И те, которые сейчас командуют вооруженными силами, еще нас и опозорили. Разрушили нашу репутацию, которая нарабатывалась веками. И за это Путин должен благодарить только сам себя. А российское население схавает все. Даже Кадырова президентом и Абтиалаудинова патриархом Русской Православной Церкви. А сегодня мы с вами являемся войском Иисуса, алейхиссалям. Мы это ни от кого не скрываем. Россия – это страна 404. Образование, которое существует вопреки логике и здравому смыслу. Если Россию убрать с карты мира, то в технологическом и культурном плане ничего не поменяется. Просто нефть будут покупать в другом месте, например, в Венесуэле. Потому что она освободится от российского влияния. Если кому-то еще недавно казалось, что венесуэльский президент Мадуро без 5 минут беглец со своей родины, а его режим под натиском многотысячных акций протеста вот-вот падет, то этого не произошло. Конечно, исчезновение России и образование на ее месте гигантского моря Лаптевых маловероятно. Но что будет с Россией, если у нее вдруг закончится нефть? Нормально все? Нормально, говорю, все? Во что без нефти превратится эта недоимперия? Что будет с ее экономикой и как долго русский рейх просуществует? Давайте разберемся. Мое ощущение – полная беспомощность. Доход от продажи нефти – это треть бюджета России. Это невероятный показатель зависимости от черной жижи. Еще нужно учитывать, что их фонд благосостояния, так называемая кубышка, тоже полностью нефтяные деньги. То есть, когда нефть дешевеет и в бюджете образовывается дыра, ее штопают деньгами, заработанными на нефти. Ну что это такое? Совсем с ума посходили, понимаете? Круговорот нефти в бюджете. Углеводородная сансара путиномики. Получается, что без нефти Российская Федерация существовать не может. Не нефть и газ – наше преимущество. Как вы видите, и нефть, и газ могут падать в цене. Наше преимущество – Путин, и мы его должны защитить. Россия без нефти – это как ацтеки, только с ядерной бомбой. И то ацтеки – это цивилизация, а Россия – это девиация. Вы сказали, что при дрожащих руках человек не может пить. Русский человек может. Запасов нефти на болотах хватит приблизительно на 35 лет. Потом кремлевский карточный домик рухнет, как по щелчку пальцев. Что ждет Россию без нефти, можно посмотреть на примере Советского Союза. Сверхдержава, красный гегемон, социалистический рай и самая читающая помойка развалилась как пломба у Медведева при открытии пивной бутылки. В Союзе не закончилась нефть, она просто подешевела. И оказалось, что экономика СССР – это мыльный пузырь, находящийся в нефтяном пузыре. Дело в том, что в 70-х, 80-х годах экономический рост прекратился. Страна жила все еще хорошо, потому что цены на нефть в начале 70-х удвоились из-за арабо-израильской войны. Потом произошло падение цен на нефть. Некоторые люди считают, что это заговор ЦРУ и Саудовской Аравии, чтобы заставить Россию, Советский Союз вывести войска из Афганистана. Но даже если это так, то, конечно же, нормальная страна должна уметь справляться с такого рода шоками. В совке деньги одновременно закончились сразу на все. И на еду, и на науку, и, главное, на КГБ и вертухаев. Поэтому тюрьма народов быстро разбежалась. Осталась тюрьма поменьше, под весьма спорным названием «Российская Федерация». Ничего не делай! В России исчезновение нефти будет еще более катастрофическим, потому что в Раши и близко нет промышленного потенциала, который был в Союзе. Без работы временно осталось около 10 тысяч сотрудников, но во время вынужденного простоя им обещают выплачивать положенные по закону компенсации. То есть в Москве без нефти буквально не останется ничего. Все же понимают, что АвтоВАЗ со своими ноу-хау менее технологичен, чем производство халвы. Короче, зашел в салон АвтоВАЗа, Леон, 300 Нива стоит, говорят, ну, мультимедиа, новая. Короче, вот так вот
коробка, вот мультимедиа. Включаешь первую передачу, она бьет, она не довключается. То же самое третья. Тын. Менеджер говорит, да хуй, можно рычаг согнуть немножко, и люди так делают. Нефть финансирует в России все. Образование, медицину и, главное, армию. Причем армия высасывает максимум. Даже сейчас, когда цены на углеводороды держатся выше среднего, денег на медицину и образование уже не хватает. Чтобы произвести больше снарядов, нужно вылечить меньше русских. Чтобы произвести больше ракет, нужно, чтобы меньше русских детей получили среднее образование. Все логично. Вы сегодня вступаете в ряды детско-юношеского военно-патриотического движения «Юнармия». В бюджете на 2024 год траты на армию впервые в истории России превысили расходы на социальную сферу. Россия официально государство не для народа, а для утилизации народа. У нас было 8 участников СВО, 7 из них погибли. Последнего участника СВО, который погиб, мы не могли проситься в деревне с ней из-за того, что не было дороги. Исчезновение нефти очень сильно ударит и по пропаганде. Вся так называемая культурная и медиасфера держится исключительно на газовых и нефтяных долларах. А мы рук своих не жалеем. Для примера, бюджет Russia Today 27 миллиардов. А есть еще федеральные каналы типа «Россия-1» и «Первый». Тысячи Z-блогеров и военкоров. Все они сёрбают из одной большой нефтяной миски. Да, das ist die russischen, ja. Scholz, Dummkopf, du bist krank und skatinischen, der nazistischen. Пропагандистское кино, музыка, юмор – все рухнет, потому что всегда было дотационным, с невероятно раздутыми гонорарами. Ставропольцы требуют отменить концерт «Шаман» из-за гонорара. Ставропольцы возмущены гонораром певца Ярослава Дронова, более известного как «Шаман», сообщают СМИ. Поэтому требуют отменить его концерт. За час выступления на дне Ставропольского края Дронов получит 15 миллионов рублей. Также еще 4,6 миллиона рублей будут потрачены на райдер певца. Без нефти молниеносно падет пропаганда. А когда падет пропаганда, падет и Кремль. От России неизбежно начнут откалываться дотационные регионы, которые удерживали только огромными финансовыми вливаниями. Без нефтедолларов Кадыров сдуется до размеров 1 барреля, и его кадыровцы разбегутся как тараканы искать себе более удачливого падишаха. Нефть – это буквально скотч, который удерживает треснутый горшок под названием «Российская Федерация». С исчезновением нефти в самые короткие сроки аннигилируется экономика недогосударства. Рухнет режим и развалится страна, а оставшаяся территория превратится в Сомали. Как называется эта страна? Американцам и европейцам снова придется завозить ножки Буша, чтобы прокормить жителей сверхдержавы. Голодающие регионы Великороссии массово проголосуют за присоединение к Украине, а ядерное оружие по бартеру поменяют китайцам на сникерсы. Выбор за вами, свиньи. Это не футурология, а ближайшая перспектива. Уже сейчас активно идет процесс денефтифизации России. Украина физически уничтожает нефтеперерабатывающий сектор Мордора. Из-за атак украинских дронов производство бензина в России упало на 15%. И это только начало. Удары будут продолжаться. А восстанавливать предприятия практически невозможно из-за западных санкций. Лаптиногие просто не в состоянии сами производить нужное оборудование. Его всегда закупали у натовских буржуев. Мне известно
Ну, например, европейские компании отказываются заниматься восстановлением поврежденных мощностей нефтеперерабатывающих заводов России. Китайцы тоже не горят особым желанием заниматься восстановлением российской нефтепереработки. Дефицит топлива вырос настолько, что в России запретили экспорт бензина. Бензоколонка больше не экспортирует бензин. Иронично. Цены на топливо постоянно растут, и для россиян это становится уже критичнее, чем потеря даже всей Курской области. Ну все, бензин закончился. Вот такие вывески водители увидели на некоторых заправках Казани. Все нормальные страны, которые живут на экспорте энергоресурсов, понимают, что это не будет длиться вечно. Поэтому вкладывают нефтеденьги в новые технологии и производство. Норвегия, США, Канада, Арабские Эмираты – все они не рухнут, когда закончится нефть. В отличие от России, которая все свои деньги вкладывает в производство оружия, пропаганду и спонсирование диктаторских режимов по всему миру. Песики. Тебе нравятся песики? Песики? Да. Что, песики? Песики. Нравятся песики? Собаки. Россию ждет судьба хуже Венесуэлы и Нигерии, потому что эти нефтяные сверхдержавы уже достигли дна. А Россия гораздо больше и тяжелее, поэтому пробьет это дно. И где-то там, в глубине, мы услышим, как валенки хлопнули по земному ядру. Россия – самая большая и богатая природными ресурсами страна в мире. Русские ее считают великой, а себя богоизбранными. Но что будет, если с нашей планеты в один миг исчезнет эта доробла? Исчезнет не только Россия, но и все российские достижения. Что произойдет с нашей цивилизацией? А ничего. Мир даже не заметит исчезновения России, потому что Россия ничего не дала этому миру. Все эпохальные изобретения русских типа радио и таблицы элементов Менделеева были придуманы параллельно в других странах. Точнее, даже раньше, чем на болотах. Вся планета почему-то уверена, что Маркони изобрел радио. А периодическую таблицу Менделеева на Западе называют просто «периодическая таблица», потому что не признают, что ее изобрел бородатый мужик. Вы кто такие? Я вас не звал. Идите на... Французы первопроходцем считают своего земляка Александра Эмиля Бегуе де Шанкуртуа. Свою систематизацию химических элементов этот ученый вывел еще в 1862 году, то есть за 9 лет до Менделеева. Англичане приписывают эти заслуги своим Уильяму Одлингу и Джону Александру Ньюленсу. Оба ученых предприняли попытки систематизировать химические элементы в 1864 году. Тут даже не важно, кто придумал первый. Важно, что, как видим, даже без русского Менделеева мир все равно остался бы с табличкой. И так во всех сферах культуры, науки и жизни. Машины, самолеты – все слизано с западных аналогов. Причем очень плохо слизано. Они заменили превосходные дисковые тормоза барабанами, которые были хуже. Они установили пусковую рукоятку, подсос и сделали кузов из гораздо более толстого металла. Они, наверное, думали, ага, вот это очень продвинуто. Запад до этого не додумался. Даже советский пломбир, от одного упоминания о котором у ватников выделяется слюна и чувство достоинства, придуман в США. Рецептуру завезли в совок в 30-х. И что-то мне подсказывает, что оригинал намного вкуснее. Вот министру дадите, ему на развитие авиации. Если Россия исчезнет, никто не заметит. Разве что тихонько всплакнут два пользователя йотафоном. Я обращаюсь к киевской хунте. Слушайте внимательно. Вы можете бомбить наши нефтебазы. Вы можете бомбить наши авиабазы. Вы можете разваливать наши склады. Но если еще хоть один спиртзавод пострадает, вам
Уже слышу возмущенный вой из прокопченных щами кухонь мухосрансков. А как же балет и литература? Как называется эта страна? Балет – это итальянское изобретение эпохи Возрождения. В переводе с итальянского это буквально «танцевать». Кстати, московиты не ощутили на себе Ренессанс. Ни в быту, ни в культуре. Холопам не положено. Когда да Винчи создавал Мону Лизу, а Данте писал свою божественную комедию, на болотах продолжали менять крестьян на собак и вырезать на березе «Здесь был Прохор». Хотя и это сомнительно. Писать в Москве могли единицы. А балет прижился в России только в XIX веке. И развивали его западные хореографы и композиторы Дидло, Перро, Петио, Кавос и Пуни. Какие-то фамилии все не русские. Исчезновение русской литературы мир тоже как-то переживет. Без имперских пропагандистов Пушкина и Достоевского вполне обойдемся. А Лев Толстой половину «Войны и мир» написал на французском. Так что останется как минимум 2 тома. В один миг на 1/6 суши останется стоять только одинокая матрешка. Хотя матрешка тоже не русское изобретение. Вот это поворот! Матрешка была сварганена впервые в 1891 году в московской мастерской «Детское воспитание». Правда, это была точная копия фигурки японского бога Фукурокудзю, которую в Москву привезли с острова Хонсю. Японская фигурка состояла из 2 половинок. В ней была еще одна фигурка поменьше. И она тоже разделялась. Всего было 5 фигурок. То есть русская матрешка – это просто перекрашенная японская кукла Дарума. Если исчезнет США, Британия, Франция, Германия, Япония, Китай, мир погрузится в каменный век. Наша цивилизация без достижений этих стран и народов перестанет существовать. Если исчезнет Россия, максимум, что пропадет, это поддержка диктаторских режимов в Совбезе ООН. В составе полученных нами документов по изучению возможности распространения опасных инфекций через мигрирующих птиц, в том числе высокопатогенного гриппа и болезни Ньюкасла, и летучих мышей, которые могут рассматриваться в качестве средств доставки. Есть много народов, которые тоже не могут похвастаться величайшими достижениями. Но эти народы хотя бы не пытаются уничтожить то, что создали другие. У России же цель – все, что нельзя скоммуниздить, сломать и обгадить. Никто не будет спорить, что в области разжигания ненависти и военных преступлений России сейчас нет равных. Если исчезнет Россия, то исчезнут десятки, а может и сотни тлеющих конфликтов на всем земном шаре. Москва поддерживает и оружием, и финансами десятки диктаторских режимов и террористических организаций. Россия дошла до такого состояния, что делает это уже открыто. Чего стоят дипломатические отношения с Талибаном? Для русских они больше не террористы. Министерство иностранных дел совместно с Федеральной службой безопасности и целым рядом других российских ведомств завершает правовую работу над процессом исключения движения талибов из так называемого террористического списка. Для России теперь является нормальным казнь женщин за неправильную одежду и уничтожение целых этнических групп, что практикует Талибан.
Почему бы после того, как на стадионе закидали девушку камнями, не поехать в Москву попить чайку и повась-васькаться с грустной лошадью? Извините за такой вопрос, но сегодня просто вот с вашей подачи все это обсуждают. Почему вас интересует судьба квадроберов в Армении? Вот это сейчас везде обсуждается. Просто у нас было время. После исчезновения России мир станет добрее и безопаснее. С исчезновением агрессивной русской субстанции и человеконенавистнических российских идей в первую очередь жизнь наладится у самих жителей бывшей России. Работаю в системе бюрократии, я вижу, как это все это происходит. С одной стороны, я рад бюрократии, сам немножко бюрократ, мне нравится бардак. А с другой стороны, я ненавижу бардак, я люблю, чтобы была тоже автоматизация пошла. Но до этой автоматизации, что при Путине, что при Навальном, будет все то же самое, что и сейчас. Возможно, когда российское население перестанет круглосуточно думать о величии, молиться на Сармат и мечтать об уничтожении западной цивилизации, у них останется время заняться собственным благосостоянием. Если россияне перестанут думать о войнах и порабощении мира, возможно, у них появятся новые изобретения, достижения в культуре. Возможно, общество, отмытое от Z-фашизма, сможет стать успешным. Главе российского правительства сегодня показали первый российский смартфон. Аппарат с двумя экранами, получивший название «Йотафон», вручил Дмитрию Медведеву председатель корпорации «Ростех» Сергей Чемесов. Вся проблема России и россиян в том, что они не хотят жить хорошо. Они хотят, чтобы все в мире жили точно так же плохо, как и они. Они хотят, чтобы Швейцария была похожа на Мордовию, а не наоборот. Русский мир деструктивен. Поэтому Россия и не может похвастаться великими открытиями. Они и на Украину напали только для того, чтобы помешать украинцам стать успешными. Москва так сильно хочет помешать Украине развиваться, что готова ради этого свою страну окунуть в нищету и разруху, лишь бы насолить соседу.